Всем привет. Да, подожди ты. Всем привет. С вами Пчелмен. И тут одна небольшая, такая малюсенькая проблемочка произошла. У меня не записалось видео. Но в чем проблема? Я купил еще дополнительные 3 слота, прокачался. Сильно поймал рыбу луну, кстати. Вот она у меня в аквариуме. И у нас теперь мало-мало, а не рыба луна. Еще я поймал чертик, вот запись, которая не сохранилась, блин. Что такое лагает? Ну, у нас уже 11 тысяч. У нас 12 тысяч, нет? Вроде мы за эту сумму можем купить и лодку, и персонажа. Персонаж дает нам плюс 10% деньгам. Блин, что не выходит из магазина. А лодка... дает нам больше места. Максимальная лодка 20 минут, да? Конечно, персонаж. Легендарный рыбак плюс 40%. Смотрите. Когда я ловлю любую рыбу, мне начисляется просто кончено. На 98 тысяч. Ловим эту рыбку. Подтягиваем. И все. Ловим, посмотрим. Не понимаю. Говорят, теперь у каждой рыбы найдется дороже. Ну, притащить. Сейчас просто доплывем такая карта. Кстати, появилась еще одна рыба луна. Где-то тут. На 22-м и 24-м мы сможем проработать. Видите, от рыбы происходит какой-то процент. Гейм вроде... Вот одно... Всех такое бывает. Ну, конечно, извиняюсь, что прошлое видео не сохранилось, но... Надеюсь, вы мне верите, что я поймал все это. Кстати, смотрите, на 20 минут открывается локация. Море фантазий, вход всего на 20 минут один раз в день. Короче говоря, завтра, когда выйдет новый ролик, у меня будет еще один вход. А еще, да, у меня вот это все слетело, так что проблем.
как-то выпуск получается у меня не очень интересный. Мне уже понравилось. Не всё. Только вот начнешь запись, сразу начнется дрель. Ну, кстати, есть небольшая проблемка у меня с вчерашних соревнований, на которых я был. Немножко охрип голос. Ой, это что за рыба? Коралловый глупер. Рыбка неплохая, ее даже можно, в принципе, взять. Какие-то лаги сегодня у меня с телефоном. Ладно. В принципе, смотреть почти не на что, так что я думаю, что сегодняшний... Кстати, да. У меня теперь будет на канале статистика, по которой я буду выпускать ролики. Каждый вторник, четверг, субботу будет выходить минимум один ролик. Если ролик будет набирать просмотров, большое количество, например, если на этом ролике наберется просмотра 3-4, то завтра может выйти 2 ролика, а может даже и в среду еще один выйдет. Кстати, в среду уже 23 февраля, поздравления. Так что... Да. Вот есть рыбы-боссы, о которых я как говорил. Я сумасшедший. Ладно. Давайте тогда, что ли. Всем пока. Я закрыл. С вами был Пчеломен. Всем пока-пока. И удачного дня.